«Королевство потерянных языков». Так называется новый фильм студии Кучу-Мала. Вчера в театре юного зрителя прошел премьерный показ картины «Какое оно королевство без языков» и что нужно, чтобы языки не пропадали, в нашем репортаже. Какой язык самый главный? Почему языки теряются и как сделать так, чтобы язык не потерять? На эти, казалось бы, сложные философские вопросы искали ответы воспитанники детской и медиа-студии Кучу-Мала. Здравствуйте! Скажите, пожалуйста, а что самое сложное в работе пастуха? «Королевство потерянных языков» – музыкальная сказка о дружбе русского и чувашского. Работа над фильмом продолжалась 2 года. Сначала вместе с ребятами писали сценарий, проводили кастинги, репетиции, шили костюмы, ставили вокальные и хореографические номера. Для меня это очень глобальный проект. В него вложено очень много сил, даже банально, чтобы 100 человек, детей собрать вместе на финальную песню, отрепетировать ее с ними. Потрачено неимоверное количество усилий, потому что кому-то жарко, кто-то хочет пить, кто-то ворон считает, да, а нужно же, чтобы все хопы собрались. Фильм про потерянные языки появился через 2 года после первой картины «Королевство лишних слов» про современный русский язык. Тогда, летом 2020 года, Мария Шоклева пообещала сделать такой же, но только про чувашский. Сказано, сделано. Когда таким образом делаются дела, то можно быть всегда уверенным в будущем. А здесь вдвойне можно быть уверенным в будущем, потому что это дело сделали под руководством замечательной семьи Шоклевых наши дети, которые учатся пока в школах и параллельно учатся творить, созидать. И вот даже за год у них получилось сделать вместе такое замечательное произведение искусства. Съемки фильма проходили в разных уголках Чувашии, на птичьем полете в Козловке, в этнокомплексе Ясно, а также в замке Шереметьево в Мариэл. Показ фильма после премьеры запланирован в эфире национальной телерадиокомпании, а также в школах Чувашии. Татьяна Молокова, Николай Скворцов, Республика.